Всем привет, ребята! С вами Артем. Сейчас закрою дверь. Так. И сегодня мы начнем опять рубрику «Как построить». Поехали! Так. Вы обещали... Я обещал видео под названием «Как построить советский камин в Майнкрафте». Я там обещал вам построить электронный камин, как у меня тут... включен тут. Вы только послушайте, как он жужжит. Как вентилятор жужжит. Только послушайте. Да, вот так он и жужжит. Прикольно, да? Так и в Майнкрафте будем делать. Поехали. Так, берем блок железный. Железный блок делаем. Будем его делать из железного блока. Так, давай вот такой толстенький, маленький. Прям пупсик какой-то. Вот такой. Это слишком большой будет. Ну как холодильник маленький, но только и с вентилятором внутри. Вот, делаем вот так. Давай на колесиках. Вот. Берем кнопочки, берем каменную комнатку. Ну, кнопочку. Так, извините, я окно увеличил. Так можно и Windows сделать. Так, извините, моя камера придавилась немножко. А где железный блок? Блок. Где он? Где он? Где он? Может, я плохо посмотрел? А как увеличить окно? Я не могу понять. Как? Ай, нашел с первого раза. Все. Так, берем тут, ставим колесико. Сколько блоков вам надо отступить? Сейчас денечек настанет. Вот они. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нет, вам надо отступить 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 блоков вам надо отступить. Понятно, ребят? Поэтому вам надо отделить 6 блоков. Именно так. Так. И давай здесь его сбоку построим. Вот так. Нет, вот так. Хорошо. Вот. И ставим в них кнопочки. У нас передвижной такой каминчик. У меня просто на ножках, а у меня в Майнкрафте будет и с колесиками. Я сделаю так, будет красивее с колесиками. Будет удобнее всю комнатку проветривать. Просто супер будет. Ну как будто в самолете какой-то. Так, закрываем тут. Так, нам еще надо сделать механизм специальный, который заставит камин работать. Ну как? Так, дело в том, что берем немножко поршня, чтобы немножко реально погорело. Берем повторитель. Берем пыль. Так, и что у нас? И радашек на вдруг что будет. Так, и порох, чтобы туда положить. Но порох будет у нас как сгорелый воздух у нас. Ставим такое количество поршней. Просто их соединяем. Так. И что мы теперь делаем? Так, рычаг у нас будет здесь стоять. Ладно, давай механизм специально сделаем. Так, ну вам, чтобы камень заработал, надо 2 раза подергать за рычаг. Так. И соединяем его с тем механизмом, который заставляет мигать все. Как люблю этот механизм.
вот так надо настроить. Вот. Вот так надо настроить. 1, 2. Все, надо 2 настроить вот так. Так, ну, ребят, этот камин будет навсегда работать. Так что давай так сделаем. Он навсегда будет. Внимание, он будет навсегда работать, окей? А ты подставкой под сторону машины. Блин. Она куда-то мама куда-то потеряла. А ну погоняй теперь. Куда ты? Помогай, быстрее. Хорошо, сейчас, ребят. Опа, какая штуковина чужая. О! Чуть ногу не придавила. Спроси у мамы. Вот. Так. Давай сделаем денечек у нас. Так. Сейчас покажу. Вот. Дергайтесь 2 раза за рычаг. Блин, уже зависло. Блин. Так. Почему лагает? 2%. Сейчас достанем. А то у меня аккумулятор скоро разрядится. Разрядится. Как правильнее. Ой. Ладно. Вот, все. Так, механизм у нас чему-то завис. Так, это непонятно у нас. А как механизм завис? Раз он, во-вторых, работал хорошо. Ну что-то могло повредиться, что-то так. Чему? Как должно повредиться? Попробуем еще разочек. Там рычаг. О, хоть как-то заработало. Ребят, механизм работает. Так, а теперь механизм закрываем. Все, мы закрыли наш аппарат. Теперь что мы делаем? Так, теперь мы... Ладно. Так, тут мы ставим решетку. Вот так строим. Так, строим. Все, построили вот так решеточку. Блин. Сигма, блин. Точно. Наш сигма каменщик удаляется. Так, надеюсь, это только ошибка за видео. Не с этим видео. Так, включимся, когда загрузимся. Так, ребят, мы каким-то образом запустились в мир. Так, каменчик у нас работает. Это хорошо. Теперь тут застраиваем вот так железом. И все. Все, на сегодня это... Все, на сегодня мы сделали этот каминчик. Так, я вот попереждарю еще раз. Он будет навсегда работать. Так что учите, вы его уже не выключите. А кстати, ребят, мы уже скоро наблизимся до телека.
Надо еще пылесос сделать. Ну ладно, ребят. На сегодня это видео заканчивается. Ну ладно, ребят. Так, еще видео не заканчивается. Давай сделаем тут еще ручку. Все так сделаем. Так, ну ладно, ребят, на сегодня это видео заканчивается. Все, на сегодня у меня построек уже нет. Думаю, уже пылесос построить, ну ладно, уже не успею. Ну вот, ребят, на сегодня это видео заканчивается. Ну ладно, ребят, на сегодня видео заканчивается. Всем пока-пока. Я буду смотреть, ну, что там скелеты делают.